Ну, приехал. Вот вызовем на директора. Я, честно говоря, давно к вам собирался, товарищ Жук. Вновь пригласил. Ну что вы, я же первый раз в жизни такой позволю. Скажи, да? Да. О, Владимир Сергеевич! Рады. Да этому ребенку лучше парного молока дай. Это уж чересчур, товарищ. А что? От первого ветра ты так гнешься, а? Ничего подобного, не так воспитан. В одной школе учились, скажи. Ну, не знаю, что она скажет, а я... И наоборот, хвалю.